السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون इसका आयत का तर्जुमा यह है आयात का कि और तू उन्हें कह कि अल्लाह की यही Всевышний Аллах изрекает: «Скажи, если бы пожелал Аллах, то не читал бы я его, священный Коран, вам, и он не дал бы вам знать о нем. Я прожил уже среди вас целую жизнь до этого. Неужели вы не уразумеете? Кто же праведнее того, кто измышляет ложь на Аллаха или считает ложью аяты Его? Воистину, не преуспевают грешники». До этого мы рассматривали различные аспекты из жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и сегодня речь пойдет о его правдивости, честности и праведности. В событиях его жизни мы находим высочайшие примеры искренности. Те случаи, когда даже враги были вынуждены признать его исключительную честность. Именно этот уровень правдивости посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, описывает Всевышний Аллах в процитированных аятах Священного Корана. Он повелел ему объявить: «Скажи им, я никогда и ни при каких обстоятельствах не лгал. Я никогда не отступал от правды, и вы сами тому свидетели. Так неужели я стану возводить ложь на Всевышнего Аллаха, принося вам религию, которая не от Него? Это абсолютно невозможно». Вместе с тем, Он, мир ему и благословение Аллаха, заповедал своим последователям: «Теперь, когда вы пришли ко мне и дали обещание следовать моим путем, установите для себя высочайшие стандарты правдивости». Сегодня каждому из нас необходимо оценить себя в этом отношении. Ведь именно такая безупречная честность является гарантией успеха в любой момент нашей жизни, и именно она открывает пути для проповедования. Упоминая о чистой жизни посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, писал: «Мы видим, что даже враги посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, признавали его правдивость и честность, не выдвигая против него никаких обвинений. Напротив, они свидетельствовали о его чистоте и непорочности». Обратите внимание,
В Мекке состоялось собрание, на котором обсуждали, что мы будем отвечать людям, когда те станут приезжать в город и спрашивать о Мухаммаде, мир ему и благословение Аллаха. Нам нужно выработать единый ответ, чтобы избежать разногласий. Мы и так уже становимся известны тем, что каждый говорит разное. Поэтому к началу хаджа нам необходимо договориться и давать всем один и тот же ответ. Тогда один из них предложил: «Говорите, что он привык лгать, и все, что он вещает, ложь». Услышав это, встал Назр ибн Харис и возразил: «Не стоит так говорить. Если вы скажете подобное, никто вам не поверит. Люди ответят вам: Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, провел среди вас всю свою молодость, и в то время он считался самым благочестивым, самым правдивым и самым надежным из вас». Так продолжалось до тех пор, пока его виски не тронула седина, и он не принес нам свое учение ислам. А теперь вы называете его лжецом? Клянусь Аллахом, при таких обстоятельствах он не может быть лжецом. После этого ответа все присутствующие признали свою ошибку и вместо этого обвинения стали искать другие доводы. Насколько же истинными были слова, произнесенные этим человеком? Если бы прежде враги хоть раз уличили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во лжи, то их нынешние обвинения могли бы быть приняты. Но когда они всю жизнь называли его правдивым, кто поверит, что он внезапно стал лжецом? Подобный пример мы видим в истории с Ираклием. Когда он спросил Абу Суфьяна, лгал ли когда-нибудь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тот ответил: «До сегодняшнего дня нет». Позже Абу Суфьян признавался: «Я добавил слова «до сегодняшнего дня» лишь для того, чтобы посеять сомнения, намекнув, что он, возможно, солжет в будущем». Также однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся на гору Сафа и созвал людей. Я уже упоминал это событие ранее, но сейчас оно приводится именно в контексте его правдивости. Когда люди собрались, он спросил их: «Если я скажу вам, что в этой долине скрыто войско, которое готовится напасть на вас, поверите ли вы мне?» Они единодушно ответили: «Мы поверим». Хотя мекканцы не имели никаких сведений о том, что враг находится так близко, они были готовы поверить даже в то, что казалось невозможным. Это свидетельствует о том, что они были абсолютно убеждены в его честности. В их глазах было просто немыслимо, чтобы этот человек мог солгать или обмануть. Разъясняя далее этот момент, следует подчеркнуть, что именно в личности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, так сильно воздействовало на его противников. В самом начале они не были впечатлены священным Кораном. Само по себе учение Корана, которое должно было побудить их следовать за ним или принести ему обет верности, поначалу не могло их тронуть. Напротив, на них влияла его прежняя жизнь, проведенная среди них, его честность, праведность, сострадание к творениям и самопожертвование. До начала своей миссии он не запрещал им многобожие, так как еще не было соответствующего повеления от Всевышнего Аллаха, однако сам он никогда не был многобожником. Именно совершенство его нрава и образа жизни оказывало на них глубокое влияние, которое исподволь покоряло сердца людей. То состояние благочестия, тот величественный пример, который он являл собой, воздействовал на окружающих так сильно, что они не смели поднять на него глаз. Как я уже упоминал ранее, в тот день в Мекке, когда он созвал людей и спросил: «Если я скажу вам, что за горой собралось целое войско, поверите ли вы мне?»
Люди, вопреки очевидной невозможности такого события, ответили: «Да, мы поверим». Это произошло потому, что они знали, он никогда не произносил неправды. Они сказали: «Мы никогда не слышали от тебя лжи. Ты всегда был честен и всегда говорил только правду, поэтому мы поверим и в это». Услышав их признание, он изрек: «Раз так, то я сообщаю вам еще одну истину. Аллах един, а многобожие – это великое зло. Поклоняйтесь единому Аллаху и оставьте многобожие, иначе вас постигнет наказание». Но эти слова не тронули их сердца. Их тронула его жизнь, его деяния, его правдивость, праведность и благочестие. Однако само это притязание в тот момент не нашло в них отклика, и они отвергли его. Итак, суть заключается в том, что личный пример человека и его деяния должны быть такими, чтобы они могли оказывать влияние на людей. И когда это условие соблюдено, Всевышний Аллах в свое время создает такие средства, что открываются пути для проповедования. Тогда те самые люди, что прежде были противниками, начинают входить в лоно ислама и познавать его истинную суть. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Всевышний Аллах даровал нашему Господину и Повелителю, пророку последних времен, мир ему и благословение Аллаха, который был предводителем богобоязненных, победу и успех через всевозможные виды своей поддержки. И хотя вначале ему, подобно Хазрату Мусе и Хазрату Исе, мир им, выпала доля переселения, само это переселение таило в себе зачатки будущей победы и помощи. Знайте же, о друзья, что богобоязненный никогда не будет погублен. Когда две стороны враждуют друг с другом и доводят противостояние до предела, той стороне, которая является богобоязненной и праведной в очах Всевышнего Аллаха, не сходит помощь с небес. Таким образом, по божественному решению, религиозные распри находят свое разрешение. Посмотрите, как наш Господин и Повелитель, пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, явился в Мекке в состоянии внешней слабости. В те дни Абу Джахаль и другие неверующие обладали великим превосходством, а сотни тысяч людей стали заклятыми врагами пророка, мир ему и благословение Аллаха. Что же в конечном счете даровало нашему пророку, мир ему и благословение Аллаха, победу и успех? Знайте же, именно его праведность, правдивость, внутренняя чистота и искренность стали основой этих великих свершений. Затем он, мир ему, говорит: Всевышний Аллах, обращаясь к нашему пророку, мир ему и благословение Аллаха, изрекает: «Воистину, ты обладаешь великим нравом». Согласно этому откровению, смысл заключается в том, что в тебе сосредоточены все грани совершенного характера: щедрость, храбрость, справедливость, милосердие, благодеяние, правдивость, решимость и многие другие. Одним словом, все качества, заложенные в сердце человека, такие как воспитанность, стыдливость, честность, благородство, ревность о вере, стойкость, целомудрие, аскетизм, умеренность, сострадание, а также прощение, терпение и верность, когда все эти естественные склонности проявляются вовремя и к месту, следуя велению разума и глубокому размышлению, то именно это и именуется благим нравом. Следовательно, нрав — это не просто приветливая встреча или доброе слово. В соответствии с великим примером посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, высокий нрав — это проявление всей полноты человеческих добродетелей во взаимоотношениях с людьми. Именно на это нам необходимо обратить самое пристальное внимание. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел в этот мир, чтобы распространить свет правдивости, поэтому он заповедовал всем верующим неизменно придерживаться истины. Так, в одном из повествований передается, что Хазрат Абдуллах ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, рассказывал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
Будьте правдивы, ибо правда ведет к благочестию, а благочестие ведет в рай. И если человек постоянно говорит правду и стремится к ней, то он записывается у Всевышнего Аллаха как правдивейший. И остерегайтесь лжи, ибо ложь ведет к распутству, а распутство ведет в ад. А если человек постоянно лжет и преднамеренно стремится к лжи, то он записывается у Всевышнего Аллаха как заядлый лжец. А когда человек клеймится как лжец, он низвергается в ад. Поистине, это крайне грозное предостережение. Хазрат Абдуллах, да будет доволен им Аллах, передает слова пророка, мир ему и благословение Аллаха. Поистине, ложь неуместна ни при каких обстоятельствах, ни в серьезном деле, ни в шутке. Иногда люди оправдываются. Мы просто пошутили, когда солгали. Однако ложь непозволительна даже ради шутки. Точно так же нельзя давать обещание ребенку, а затем не исполнять его. Поистине, правдивость ведет к благочестию, а благочестие ведет в рай. Ложь же ведет к порочности, а порочность низвергается в ад, в саму гиену. О правдивом человеке говорят, что он сказал истину и совершил благодеяние, а о лжеце, что он солгал и совершил нечестие. Разъясняя аят суры Ат-Тауба, «О вы те, которые уверовали, бойтесь Аллаха и будьте справедливыми», Аллах Марази приводит следующее повествование. Один человек пришел к пророку, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О посланник Аллаха, я желаю избавиться от своих пороков, но я сильно пристрастен к вину, прелюбодеянию, воровству и лжи. Эти привычки глубоко укоренились во мне. Люди говорят, что вы объявили эти вещи запретными. Я хочу обрести веру, но у меня нет сил оставить все грехи сразу. Если вы дозволите мне оставить лишь что-то одно, я уверую в вас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Хорошо, тогда оставь ложь». Человек дал обещание и стал мусульманином. Вскоре после того, как он покинул пророка, мир ему и благословение Аллаха, ему предложили вино. Он подумал: если я выпью, а затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросит меня об этом, то, солгав, я нарушу обещание. Если же я скажу правду, меня подвергнут законному наказанию. Рассудив так, он отказался от вина. Затем перед ним возник соблазн совершать прелюбодеяние, а после воровство. Но каждый раз он вспоминал о своем обещании и оставлял грех. И в итоге он вновь пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и воскликнул: «Как прекрасно то, что вы сделали! Удержав меня лишь от лжи, вы закрыли для меня двери ко всем остальным грехам. Так, благодаря одной лишь правдивости, он искренне раскаялся во всех своих пороках». Относительно принятия ислама Хазратом Абу Бакром, да будет доволен им Аллах, мать верующих, Хазрат Умми Саляма, да будет доволен ею Аллах, рассказывает следующее. Хазрат Абу Бакр Сиддик был близким и искренним другом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда пророк провозгласил свою миссию, люди из племени Курайш пришли к Хазрату Абу Бакру и сказали: «О Абу Бакр, твой товарищ лишился рассудка, упаси Аллах». Хазрат Абу Бакр спросил: «Что с ним случилось?» Они ответили: «В заповедной мечети он призывает народ к единобожию и утверждает, что он пророк». Хазрат Абу Бакр Сиддик уточнил: «Он действительно сам это сказал?» Люди подтвердили: «Да», и он открыто говорит об этом в заповедной мечети. Тогда Хазрат Абу Бакр отправился к пророку, мир ему и благословение Аллаха, постучал в его дверь и попросил выйти. Когда тот вышел, Хазрат Абу Бакр спросил: «О Абу Аль-Касим, какая весть дошла до меня о тебе?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил в ответ: «О Абу Бакр, и что же ты услышал?» Хазрат Абу Бакр сказал: «До меня дошло, что ты призываешь к единобожию и говоришь, что ты посланник Аллаха». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил:
«Да, о Абу Бакр, поистине мой владыка, всемогущий и великий, сделал меня благовестником и предостерегающим. Он сделал меня ответом на молитву Ибрагима, мир ему, и послал ко всему человечеству». Хазрат Абу Бакр сказал ему: «Клянусь Аллахом, я никогда не видел, чтобы вы лгали. Ваша великая честность, поддержание родственных связей и ваши прекрасные деяния делают вас наиболее достойным пророчества. Протяните свою руку, чтобы я принес вам обет верности». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, протянул руку, и Хазрат Абу Бакр принес обет верности, подтвердив истинность его миссии. Клянусь Аллахом, Хазрат Абу Бакр не проявил ни малейшего колебания или сомнения, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал его к исламу. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит об этом. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявил о своем пророчестве, Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, находился в пути, возвращаясь из Сирии. По дороге ему встретился человек, которого он спросил о положении дел в Мекке. «Расскажи, есть ли какие-нибудь важные новости?» Обычно, возвращаясь из путешествия, человек расспрашивает земляков о новостях на родине. Тот ответил: «Новость такова. Твой друг Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, объявил себя пророком». Услышав это, Абу Бакр сразу произнес: «Если он сделал такое заявление, то, несомненно, он говорит правду». Это свидетельствует о том, сколь высокого мнения он был о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Ему не потребовалось даже чуда. И истина в том, что знамение просит лишь тот, кто не знаком с обстоятельствами дела, пребывает в сомнении и ищет успокоения. Но тому, чье сердце свободно от отрицания, зачем чудо? Одним словом, Хазрат Абу Бакр Сиддик уверовал, еще будучи в пути, а когда он прибыл в Мекку, то сразу предстал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и спросил: «Действительно ли вы объявили себя пророком?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, это так». Тогда Хазрат Абу Бакр Сиддик сказал: «Будьте свидетелем, я первый, кто подтвердил вашу истинность». Затем в другом месте он, мир ему, говорит об этом в следующем ключе. «Истинное понимание – это великое счастье. Тот, кто не обрел его в самом начале, лишен и истинной способности, и достоинства. Лишь тот является достойным человеком, кто присягает и принимает послание сразу, как только его услышит. Именно в этом проявляется его счастливая натура. Тот же, кто ищет уловки и отговорки, не обладает ни глубинной способностью, ни подлинным достоинством». Когда Всевышний Аллах открывает истину всему миру, тогда даже камни и деревья начинают говорить. Иными словами, когда все становится ясным и знамения проявляются повсеместно, тогда веру принимают все. Но несравненно более достоин похвалы тот, кто уверовал с самого начала, как это сделал Хазрат Абу Бакр. Он не просил никакого чуда. Он уверовал, даже не услышав самого заявления из уст пророка, мир ему и благословение Аллаха. В повествованиях сказано, что когда Хазрат Абу Бакр находился в торговой поездке, его встретил человек. На вопрос о свежих новостях тот ответил, что его друг объявил себя пророком. Услышав это, Хазрат Абу Бакр Сиддик произнес: «Если он сделал такое заявление, значит, он правдив». Он, мир ему, говорит: «Внимательно посмотрите. Хазрат Абу Бакр не просил ни знамения, ни чуда, он уверовал, едва услышав новость. Он даже не услышал этого заявления из уст самого пророка, мир ему и благословение Аллаха, а узнал о нем от другого человека и немедленно признал истину. Какова же сила этой веры? Он уверовал, лишь услышав имя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Одно только это имя исключало для него любую вероятность лжи. Он услышал лишь весть о том, что пророк провозгласил свою миссию и сразу уверовал, ибо твердо знал,
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не способен на ложь. Посмотрите, Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, не требовал знамений. Именно поэтому он был назван сиддиком, человеком, преисполненным правдивости. Он распознал истину, лишь взглянув на его лицо, понимая, что этот человек не может быть лжецом. Итак, распознать правдивых и признать их – дело несложное. Их знамения всегда явные. Хазрат первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, говорит об этом. «Я не могу оставить без внимания свидетельство Хазрат Хадиджи, да будет доволен ею Аллах, которое она дала в самом начале пророческого призвания». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышал божественный призыв и осознал, что весь мир ополчится против этой проповеди, он произнес: «О Хадиджа, я боюсь за свою жизнь». Тогда она ответила: «Радуйся, клянусь Аллахом, Бог никогда не покроет тебя позором». Хазрат Хадиджа добавила: «Что бы ни говорили люди, радуйся, Аллах не оставит тебя, ибо ты неизменно поддерживаешь родственные связи, всегда говоришь правду, берешь на себя тяготы страждущих, помогаешь неимущим, проявляешь гостеприимство и неустанно содействуешь в добрых делах». Задумайтесь, продолжает Хазрат первый халиф обетованного Мессии, какое свидетельство дает эта женщина, его соотечественница, прожившая с ним в браке 15 лет. Свидетельство Хадиджи в момент, когда он был столь опечален и встревожен, заслуживает глубокого размышления. Если бы он не обладал всеми этими качествами, ее слова ни в коем случае не смогли бы даровать ему истинное утешение и покой. Во время осады в ущелье Абу-Талиба, когда проходил к концу 3-й год испытаний, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получив откровение от Всевышнего Аллаха, сообщил своему дяде Абу-Талибу важную весть. Он поведал, что текст договора о бойкоте против рода Бану Хашим, вывешенный в Каабе, был практически полностью съеден термитами, за исключением лишь упоминания имени Аллаха. Абу-Талиб настолько доверял словам посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что, обращаясь к своим братьям, твердо заявил: «Клянусь Аллахом, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, до сегодняшнего дня ни разу не солгал мне». Затем он отправился к вождям курайшитов и сказал им: «Мой племянник сообщил мне, а он никогда не лгал мне, что Всевышний Аллах наслал термитов на ваш свиток, и они уничтожили в нем все, кроме имени Всевышнего Аллаха. Если мой племянник окажется прав, вам придется прекратить этот бойкот. Если же он окажется лжецом, я выдам его вам, и вы вольны будете убить его или оставить в живых». Курайшиты ответили: «Это абсолютно справедливо». Однако, когда они взглянули на свиток, все оказалось именно так, как пророчествовал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Курайшиты были посрамлены и опозорились перед своим народом. Однажды курайшиты отправили одного из своих вождей Утбу в качестве представителя к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Утба сказал: «Зачем ты поносишь наших богов и объявляешь заблудшими наших предков? Любое твое желание мы исполним, только откажись от своих речей». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, терпеливо и молча выслушал его. Когда Утба закончил, пророк прочитал несколько аятов из суры Фуссилят. И когда он дошел до слов «Я предостерегаю вас от наказания, подобного наказанию адитов и самудян», Утба в смятении остановил его, сказав: «Довольно, этого достаточно». Утба немедленно встал и вернулся к своим соратникам. Он сказал курайшитам: «Я знаю, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, никогда не лжет, о чем бы он ни говорил, и я испугался, как бы это наказание не постигло вас». Существует также свидетельство самого Абу Джахля. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, передает, что Абу Джахль однажды сказал пророку, мир ему и благословение Аллаха:
Мы не называем лжецом тебя лично, но мы считаем ложью то, с чем ты пришел. Это подтверждает, что даже его злейшие враги признавали его человеческую честность, но из гордыни отвергали саму веру. В одном повествовании говорится, что Ахнас ибн Шурайк встретил Абу Джахля в день битвы при Бадре и сказал ему: «О Абу Аль-Хакам, здесь нет никого, кроме нас, кто мог бы нас услышать. Скажи мне правду о Мухаммаде. Правдив он или лжив?» Абу Джахаль ответил: «Клянусь Аллахом, Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, несомненно правдив. Он никогда не лгал». Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, разъясняя это, пишет: «Разве враги посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не знали его достаточно хорошо, чтобы отвергать? Поразительно, они наблюдали за ним в течение 40 лет. Они видели его нрав, знали его привычки и собственными глазами убедились, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, человек высочайшей праведности. Однако, когда этот праведный человек провозгласил: «Я послан Всевышним Аллахом для вашего наставления», они встали на путь вражды. Если бы так поступил чужестранец, его можно было бы понять. Не зная лично посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он мог предположить, что тот возводит на Бога навет. Но как жители Мекки, перед которыми вся его жизнь была подобна раскрытой книге, могли называть его лжецом? Как это было возможно, если в глубине души они твердо верили в его правдивость? Каким ярым врагом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был Абу Джахаль? Ранее уже приводилось одно его свидетельство, однако и в другом случае он произнес слова, которые цитирует Хазрат обетованный реформатор: «Мы не называем тебя лжецом, мы лишь отвергаем то учение, которое ты приносишь». Другими словами, даже сердце такого закоренелого антагониста и черствого человека, как Абу Джахаль, не решалось назвать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лжецом. Всякий раз, когда он пытался это сделать, совесть упрекала его, и сердце начинало биться в тревоге. «Какое отвратительное дело я совершаю?» Пытаясь успокоить себя, он нашел лукавое оправдание. «Я отвергаю лишь учение Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, но не называю лжецом его самого». Такое оправдание – это грех, который хуже самого греха. Однако даже из этого можно судить о той непреклонной силе влияния, которую правдивость и праведность пророка, мир ему и благословение Аллаха, утвердили в сердцах его самых заклятых врагов. Умайя ибн Халаф также был одним из его заклятых врагов, однако из его уст однажды вырвались слова: «Клянусь Аллахом, когда Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, говорит, он говорит только правду, он не лжет». Как говорится, истина – это то, что признают даже враги. Какова же была сила праведности Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, что он заставил даже своих противников признать свою безупречную честность? Хазрат Абдуллах ибн Салам, да будет доволен им Аллах, рассказывал: когда пророк, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, люди поспешили к нему навстречу, восклицая: «Прибыл посланник Аллаха! Прибыл посланник Аллаха! Прибыл посланник Аллаха!» Я тоже пришел в этой толпе, чтобы увидеть его. Когда же я внимательно всмотрелся в его лик, то сразу понял, это не лицо лжеца. И первыми словами, которые я от него услышал, были: «О люди, распространяйте приветствия, салам, кормите нуждающихся, поддерживайте родственные связи и совершайте молитву ночью, когда другие спят, и тогда вы войдете в рай с миром». Иудеи Медины также свидетельствовали о его честности. Между мусульманами и иудейским племенем Бану Курайза существовал договор о взаимном сотрудничестве. Во время битвы Урва вождь племени Бану Назир Худжай ибн Ахтаб отправился к предводителю Бану Курайза, Каабу ибн Асаду аль-Курази. Он пытался склонить его к нарушению союза с мусульманами и оказанию помощи курайшитам, чтобы нанести исламу сокрушительное поражение. В ответ на это Кааб ибн Асад, который сам был врагом мусульман, воскликнул: «У меня есть договор с Мухаммадом, и я ни за что не нарушу его, ибо я не видел от него ничего, кроме верности слову и абсолютной правдивости».
Подобно этому передает от Убайда ибн Умайра, что он слышал, как один человек обратился к Хазрату ибн Умару: «Разве вы не слышали, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: „Поистине я шучу, но и в шутке говорю только правду“?» Тот ответил: «Да, слышал». Бахз ибн Хаким передает со слов своего деда, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Горе тому, кто говорит и лжет, чтобы рассмешить людей. Горе ему, горе ему». Таким образом, пророк строго запрещал даже малейшую ложь и выносил за это суровое предостережение. Хазрат Абдуллах ибн Амр, да будет доволен им Аллах, вспоминал: «Я записывал все, что слышал от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стремясь сохранить это в памяти. Однако курайшиты стали удерживать меня, говоря: „Неужели ты записываешь абсолютно все, что слышишь? Ведь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, человек, и он говорит как в радости, так и в гневе“. Поэтому я перестал вести записи. Позже я рассказал об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и тогда он, указав пальцем на свои уста, произнес: «Записывай, клянусь тем, в чьей руке душа моя, из этих уст исходит только истина». Он повторил: «Записывай, ибо отсюда не исходит ничего, кроме правды». Так он давал тончайшие наставления против лжи. Подобный пример уже упоминался ранее. В одном повествовании Хазрат Абдуллах ибн Амир рассказывает: «Однажды, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был у нас в гостях, мать позвала меня, сказав: „Иди сюда, я дам тебе кое-что“. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил ее: „Что именно ты собираешься ему дать?“ Она ответила: „Я дам ему финик“. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ей: „Если бы ты позвала его, но ничего не дала, тебе была бы засчитана ложь. Посмотрите, какая в этом кроется глубина и тонкость воспитания“. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: «Личное благочестие посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в вопросах правдивости было столь высоко, что народ прозвал его Сиддик, правдивейший. Он неизменно наставлял свою общину придерживаться истины. Обладая этим качеством в совершенстве, он стремился возвести и своих последователей на столь высокую степень честности, которая была бы полностью очищена от любых примесей лжи. Он, мир ему и благословение Аллаха, изрекал: «Поистине правдивость ведет к благочестию, а благочестие ведет человека в рай. Подлинная же суть правдивости заключается в том, что человек остается верен истине до тех пор, пока и перед Всевышним Аллахом он не будет записан как правдивейший». Однажды к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, привели пленника, виновного в гибели многих мусульман. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, был убежден, что этот человек заслуживает смерти. Он пристально смотрел на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ожидая малейшего знака, чтобы исполнить приговор. Когда же пленник ушел, Хазрат Умар сказал: «О посланник Аллаха, этот человек заслуживал смерти». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Если он заслуживал смерти, почему же ты не убил его?» Тот ответил: «О посланник Аллаха, если бы вы подали мне знак глазами, я бы немедленно сделал это». Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Пророк не бывает коварным обманщиком. Разве допустимо, чтобы мои уста говорили с человеком любезно, а глаза в это время подавали тайный знак убить его? Это невозможно. Такое было бы вероломством, а со мной этого никогда не может случиться». Таким образом, с одной стороны, он явил миру столь высочайшие стандарты правдивости и искренности, что даже враги были вынуждены признать их. С другой же стороны, он заповедал своим последователям неустанно стремиться к достижению этих вершин честности. Сегодня гол каждого мусульманина Ахмади заглянуть в свое сердце и оценить, насколько наши слова и поступки соответствуют этим великим идеалам, и приложить все усилия, чтобы искоренить в себе любые слабости. Пусть Всевышний Аллах дарует нам такую возможность.
После пятничной молитвы я также совершу погребальную молитву Джаназа Гайб в отсутствии покойного по уважаемой Шахиде Ахмад Сахибе. Она была супругой Мирзы Насима Ахмада Сахиба и скончалась на днях в возрасте 91 года. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. Покойная была Мусии. Она была внучкой Хазрата Обетованного Мессии мир ему, дочерью Хазрата Наваба Абдуллы Хана Сахиба и Хазрат Сахибзади Аматуль Хафиз Бегум Сахибы. У нее осталось 4 сыновей. Ее старший сын Нуман писал: «Все признавали, что она окружала всех особой любовью, она отличалась исключительно добрым отношением к людям». Говоря о ее домашних качествах, он отмечал: «Ее искренним желанием было, чтобы дом всегда был полон людей. Она обладала великой страстью к гостеприимству и даже сокрушалась: будь у меня возможность, я бы сделала этот дом еще больше, чтобы в нем постоянно могли останавливаться гости, и для каждого нашлась бы комната». Подобно этому ее младший сын Резван писал: «Она была наделена множеством достоинств». Со всех сторон, от богатых и бедных, от малых и великих, приходят соболезнования. Люди рассказывают, как она щедро делилась своей любовью с каждым и умела устанавливать искреннюю личную связь. Она обладала непосредственным открытым нравом, была бесконечно любящей и умела завоевывать сердца. Особую заботу она проявляла к тем, кто по какой-либо причине оказался в беде или несчастье. Она неизменно принимала сторону слабого и наставляла своих детей: «Всегда будьте на стороне тех, кто слабее». Я и сам был свидетелем ее исключительной воли и мужества, машаллах. Она была невероятно сильным и отважным человеком. Ее сестра Фавзия Шамим Сахиба, долгие годы возглавлявшая организацию Ладжна Имайла в Лахоре, говорит о ней так: «Если выразить суть в нескольких словах, я бы сказала, что она была истинным воплощением жертвенности, терпения, мужества и любви». Ее невестка Аматуль Вакиль отмечает: «Ее гостеприимство было исключительным. Об этом писали и дети, и многие другие люди. Ее радушие было совершенно лишено притворства. Последние годы жизни, после падения и тяжелой травмы бедра, она была прикована к инвалидной коляске, но переносила этот недуг с величайшим терпением и благодарностью, ни разу не высказав и тени жалобы. Она была мужественной пациенткой и старалась никого не обременять своими заботами». Ее внучка Хадиджа также подчеркивает ее любовь к гостям и заботливость. В последние годы жизни она завершала полное чтение Корана хатам по 2-3 раза в месяц. Она была полна сострадания к нуждающимся и постоянно наставляла близких: «Всегда молитесь за бедных». Ее племянница Азиза Ниха, живущая здесь, говорит: она сохраняла позитивный настрой в любых обстоятельствах, ценила каждый миг жизни и заботилась о домашних слугах, как о членах собственной семьи. Я и сам замечал, что она всегда остерегалась говорить о ком-либо плохо и очень бережливо относилась к чувствам окружающих. Рассказывает, что когда одна из ее помощниц по дому выходила замуж и увольнялась, она печалилась так же сильно, как печалятся родители, выдавая замуж родную дочь и чувствуя пустоту в доме. Порой у людей бывают такие праведные дела, которые остаются скрытыми от глаз, и узнаешь о них лишь спустя время от тех, кому было сделано это добро. Она была именно таким человеком. Пусть Всевышний Аллах дарует ей свое прощение и безграничную милость. Аминь. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر